Значит, ситуацию в Донецке можно разделить условно на два этапа. Зараз, знаете, важко верить що в те, то зараз там відбувається, там кого був Євромайдан. Евромейде? Конечно, да. Мне самому тяжело уже это поверить, когда я вспоминаю, но тем не менее это было. То есть поначалу, первые месяцы даже, нас действительно никто не трогал. То есть мы беспрепятственно собирались. Это было несколько сотен человек обычно. Один раз приезжал Жадан к нам, с собаки в космос играли, группа у нас выступала. Приезжали к нам еще кто-то, не помню, поэт, забыл уже честно фамилию. Просто выступали люди, собирались, мы напечатали несколько выпусков газеты такой проукраинской, в которой объясняли, то есть, что, зачем нужен Евромайдан, почему мы за евроинтеграцию. Все это происходило, на удивление, мирно. То есть, понимаете, это очень показательно, потому что вот на нас не набросился Донецк сразу, да, как вот сейчас видно, да, что попробуй выйти с флагом, сразу на тебя набросится. То есть тогда, до тех пор, пока не было команды, вот что характерно, нас трогать никто не трогал. То есть мы собирались... Не приедулося, а вы начипали? А, ну, приед... до нас ты, кто хотел. То угу. в основном Евромайдан состоял из студентов, из работников, либо там предпринимателей, то есть, ну, то, о чем Сережа говорит, то средний класс, ну так называемый креативный класс, да, всевозможные предприниматели, дизайнеры, там вот мы журналисты были там во многом, в основном как бы поначалу приходили, потом. Начиная, я очень хорошо помню, репрессии против нас такие яркие репрессии, да, вот жесткие, с участием детушек и остальных, они начались, по-моему, 19 января. Это был день, когда мы захотели провести автомайдан первый раз в Донецке, то есть собрались машинами сделать такой автопробег. И ну, как бы мы-то вдохновленные тем, что у нас такая демократия, да, что мы уже там пару месяцев в Донецке собираемся свободно, а, значит, вот организаторы этого автомайдана, они сообщили, что мы пройдем пробег к дому Виктора Януковича. Это было 19 числа, уже после ухвалы незаконий в 16 сечня, когда да. забронялось опорисование больше пятой машины. Да, вашего. да, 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 вот это было после этого, и как только было объявлено в прессе, значит, о том, что мы собираемся ехать к дому Януковича и провести митинг у его ворот сразу появились вот эти самые тетушки то есть это были тетушки из горловки мы всех их прекрасно идентифицировали во главе их стоял почему-то представитель значит Конгресса армян один из как бы тех людей кто его возглавлял вызвали его гагик фамилию уже сейчас не вспомню но вот в интернете много значит о нем есть и он привез так называемых значит горловских боксеров они представляли там горловские боксерские клубы это был, наверное, был, почему был представитель армянской диаспоры? Потому что в Горловке один из авторитетов это Армян Саркисян. Он считается одним из как бы, ну, смотрящих да, по Горловке, человек Юрий Иванющенко. Ну и, соответственно, прослеживается такая связь с Януковичем. То есть, видимо, он подключил свою диаспору. И приезжали вот эти боксеры, то есть которых они привозили, они привозили их в микроавтобусах. То есть, ну, это были совершенно такие отмороженные, абсолютно такое дно, да, как это называется. То есть тетушки вот в самом таком классическом понимании этого термина. И они, соответственно, набрасывались, вот сначала они заблокировали вот этот автомайдан, то есть они перегородили дорогу машинами, милиция полностью им потворствовала в этом. А, ну поначалу они там машины сильно не били они ходили там так делали какие-то движения пытались там напугать э, сымитировать какую-то атаку агрессию вот но потом уже не прошло не проходило ни дня чтобы они не пришли потом уже значит по, по команду как по команде когда пошла команда то есть они стали регулярно приезжать, они стали обливать краской людей, они стали бить людей, там, нокаутировали там, пару абсолютно таких, скажем так, ну, тщедушных, да, абсолютно персонажей, то есть людей пенсионного возраста они били, ну, которые заведомо не могли им дать отпор. И, соответственно, то есть наш Евромайдан после этого стал как бы ужиматься, ужиматься. Ну, то есть люди не хотели, конечно, приходить после того, как стало уже это опасно для жизни. И в конце концов он стал уже ужался до 50-60 человек, которые ходили уже до последнего, то есть до весны. Когда уже совсем все стало агрессивно, когда уже вплоть дошло до убийства. Да, первое убийство это было 13 марта, когда зарезали Диму Чернявского. Но это уже, наверное, не было Евромайданом, потому что уже это был, тогда назывался митинг «За единую Украину», то есть тогда уже это был митинг в поддержку, скажем так, Сибирь, революции да. в Киеве, да, и в поддержку территориальной целостности.